Владимир, пятерка, девятка, 20 часов. Вот раз дома, Сергей, вам майк. Да, меня Александр зовут. Так, Владимир, по-моему, вы просто быстро говорите. Я что хотел сказать? Кратом, я понял. Я не отвечал, что нахожусь. Это кратом говорит, что вы, я вот хотел спросить, Сергей, вот с кратом работал, я забыл его телефон, этот самый позывной. Он работает еще или как? Скажите, пожалуйста, на прием.